Всю неделю изучали с сыном домашних животных. Начали с полосы препятствий. Саша добирался до животного, убирал фольгу, нес его к столу и соотносил фигурку с картинкой. Следующим заданием была сенсорная коробка. Саша увлеченно играл, повторял звуки животных, кормил их и укладывал спать. Еще отгадывали животного по звуку и подбирали им подходящий окрас. Не забыли и про творчество. Раскрашивали животных точечными маркерами и изучали их следы, оставленные на кусочке пластилина. Дополнили все книгами по теме, рамкой-вкладышем с домашними животными и книжками-половинками с разрезными страничками.